Друзья, всем привет! Сегодня на обзоре вот такой IPS-дисплей с разрешением 170 на 320 точек. Этот и другие дисплеи я заказывал для того, чтобы попробовать запрототипировать новый модуль с дисплеем и энкодером. В этом ролике я покажу и расскажу, что из этого всего получилось. Итак, друзья, в моем распоряжении есть 16 вот таких дисплеев для примерки. Из них большинство это дисплеи с IPS-матрицами, вот эти вот все. Это Sharp 2,7 дюйма, который недавно был на обзоре. Монохромный быстрый дисплей без подсветки. Есть еще вот такой близкий к нему по технологии, тоже дисплей с зеркальной подложкой и без подсветки. Не думаю, что я на основе таких дисплеев делал бы модули, но поэкспериментировать с этой технологией было интересно. Ну и вот эти вот три дисплея это монохромные OLED. Ну и давайте сразу уберем дисплеи, которые не подходят. Sharp не подходит, потому что у него высота больше 42 мм. Вот этот IPS тоже слишком крупный, буквально на 1 мм он шире, чем ширина модуля. Ну и плюс у него неудобное крепление вот этой металлической рамки. В общем, он тоже по габаритам не подходит. Дальше, что касается вот этих вот двух узких дисплеев. Они неплохо размещаются на боковой поверхности модуля. Ну то есть технически их сюда можно поставить. Вертикальная плата дополнительная будет, здесь шип-паз. Технически сделать такой модуль можно, но я пока размышляю, какие еще функции можно было бы навесить на этот модуль, потому что делать одноюнитовый модуль, у которого будет просто сбоку дисплей, это не очень рационально. Хочется, чтобы этот модуль еще какую-то функцию выполнял. В общем, насчет них пока думаю. Дальше, вот эти три дисплея почти помещаются на одноюнитовый модуль. Но, например, вот этот самый мелкий из них, он чуть-чуть углами своими конфликтует с крепежом. Поэтому сделать на его основе одноюнитовый модуль не получится. То же самое вот этот дисплей, он еще крупнее. Ну и вот этот дисплей, на его основе можно было бы сделать хороший двухюнитовый модуль, если бы он не перекрывал вот эти вот центральные крепежи. К сожалению, его тоже использовать не получится. Дальше есть несколько дисплеев, которые неплохо компонуются на одноюнитовом модуле. Он будет выглядеть примерно так, но без светодиодов и резисторов. Ну, давайте примерим. Например, круглый дисплей неплохо помещается. Вот этот дисплей, он почти конфликтует с крепежом, но за счет того, что у него скруглены углы, на самом деле его разместить можно будет на одном юните, будет выглядеть это вот так. Ну и вот этот OLED тоже неплохо компонуется, можно даже попробовать сбоку расположить три кнопки управления, вверх-вниз и центральная. Еще один IPS дисплей с диагональю 1,3 дюйма. Тоже хорошо влезает, ни с чем не конфликтует, ни с крепежом, ни с чем. И здесь также можно расположить три кнопки управления. Все дисплеи без тачскрина, поэтому очень полезно, если удается разместить еще и кнопки на модуле. Дальше вот этот IPS дисплей прямоугольный. Тоже хорошо компонуется, но без кнопок. Хотя можно его вот так скомпоновать и тут разместить кнопки. В общем, тоже вариант. Дальше 1,14 дюйма вот такой дисплей IPS с разрешением 135 на 240. Тоже вот так можно скомпоновать с тремя кнопками. Ну и вот этот дисплей с диагональю 0,96 и разрешением 800 на 160. Тоже хорошо компонуется, тоже можно разместить кнопки. Ну и осталось у нас два дисплея. Вот на этот дисплей я сегодня как раз делаю обзор. И еще у него есть очень близкий по размерам монохромный дисплей без подсветки. Фактически можно будет сделать модуль, в который можно будет запаивать либо вот этот IPS цветной, либо монохромный вот этот дисплей. Такой дисплей хорошо помещается на двухюнитовом модуле. Вот так это будет выглядеть. И сбоку можно расположить либо кнопки, либо энкодер. Я сегодня буду пробовать поставить сюда энкодер. Почему мне нравится именно IPS дисплеи? Ну, во-первых, потому что у них хорошие углы обзора и насыщенность, при этом невысокая цена и минимальная необходимая обвязка. Если посмотреть на платы этих дисплеев, то на плате располагается в худшем случае транзистор для управления светодиодами подсветки, пара емкостей, пара резисторов. В общем, все очень просто, все необходимые напряжения контроллер дисплея готовит сам, самостоятельно. Иногда наружу выводятся только емкости. В общем, простая обвязка, низкая цена и хорошие характеристики. Давайте посмотрим на дисплей более детально. Диагональ у него 1,9 дюйма, разрешение 170 на 320 точек. И он построен на контроллере дисплея от Seatronics ST7789. Вот в нижней части он располагается, и от него идет шлейф на плату.
На плате расположен транзистор для управления светодиодами подсветки и пара емкостей. Еще бывают эти же дисплеи, но с другой переходной платой, и там еще располагается линейный стабилизатор на 3,3 вольта. Предполагается, что плату дисплея можно запитывать от 5 вольт. Ну а этот вариант должен запитываться строго от 3,3 вольт. Контроллер дисплея ST7789 применяется также и в большинстве других IPS-дисплеев, которые я показывал в этом ролике чуть раньше. Он поддерживает матрицы с разрешением до 320 на 240 пикселей. Контроллер дисплея содержит оперативную память для буфера кадра, в которую мы должны загружать данные для отображения через интерфейс. Вообще контроллер дисплея поддерживает несколько интерфейсов на выбор. Это может быть SPI, параллельный интерфейс или RGB. Но конкретный вот этот дисплей ограничивает нас в выборе, потому что на шлейф выведен только SPI. Давайте посмотрим на распиновку дисплея. Здесь у нас два пина для подачи питания на дисплей 3,3 вольта. Это у нас SPI-ный клок, SPI-ные данные MASI. Здесь они обозначены иначе немного. Резет контроллера дисплея. DC выбирает, что мы в данный момент передаем, данные либо команды. Это обычный SPI-ный чип Select. И ножка для управления подсветкой. Если здесь логическая единица, то светодиоды подсветки загораются. Как видите, в SPI нет ножки MISO, и все взаимодействие с контроллером дисплея по SPI, оно одностороннее. Контроллер дисплея постоянно рефрешит матрицу из буфера кадра. В то же время мы можем по SPI в произвольный момент начать загружать новую картинку в буфер кадра. Поскольку эти два процесса никак не синхронизированы между собой, возможны коллизии. Выглядит это как? На плавной анимации можно заметить, что в определенный короткий момент на части дисплея выводится предыдущий кадр, а на другой части дисплея уже новый кадр. Это называется тиринг-эффект, и для борьбы с ним в контроллере дисплея предусмотрен специальный дискретный выход тиринг-эффект output, который служит для синхронизации с разверткой дисплея. К сожалению, как выяснилось, на шлейфе этот сигнал отсутствует. Я проверил все пины, в том числе те, которые не используются платой. И здесь этого выхода на шлейфе нет. Это не такая большая проблема на самом деле. Если на дисплее не выводить плавные анимации, то большинство людей даже никогда эти артефакты не заметят, не обратят на них внимания. Ну и давайте посмотрим на прототип модуля для конструктива Next Module с дисплеем и энкодером. В данном случае я не стал заказывать пока печатную плату для модуля. Я использовал плату хаба, которая по сути параллелит вот эти вот разъемы у двух юнитов. И также по бокам она содержит резервные такие пины, которые никуда не подключены, вот здесь и вот здесь. Вот как выглядит хаб и как выглядит модуль с дисплеем и энкодером на основе такой же платы хаба. Вот эти отверстия я смог использовать для того, чтобы припаять туда дисплей и энкодер. Энкодер я взял с готовой платой, такие модули готовые продаются, и запаял его вот сюда. Ну и дальше снизу обычными монтажными проводами выполнил подключение к интерфейсным разъемам. Таким образом у меня получился вот такой прототип. Использование конкретно этого энкодера маловероятно, скорее всего я подберу что-то более компактное, более низкое. Использование вот этой переходной платы дисплея тоже пока под вопросом. С одной стороны, эта плата не нужна, все компоненты можно расположить на плате модуля, но с другой стороны, если будет необходимость приподнять дисплей над платой модуля, то тогда целесообразно эту плату оставить. В прототипе я, кстати, отломил вот эту вот нижнюю планку у дисплея. Здесь, по идее, тоже должны быть крепежные отверстия, но мне мешал энкодер. На самом деле энкодер будет смещен ниже, и эта планка будет присутствовать и использоваться для крепления дисплейной платы к плате модуля. Ну и давайте соберем небольшой стенд. Его можно собрать на основе вот такого двухюнитового хаба, либо вот такого 4-юнитового. Оба варианта я сейчас соберу и покажу. Первый вариант выглядит следующим образом. Он получился довольно высоким. И с точки зрения электрических соединений, вот этот нижний хаб, он уже не нужен. Можно его снять, потому что все те же самые соединения между двумя юнитами выполняются вот на этой верхней плате. Но будут торчать тогда пины, вот эти выводы вниз от вот этих двух модулей. В реальной жизни, если не планируется расширение
снизу устанавливать еще какие-то здесь модули, то можно эти штырьки просто срезать, и получится просто двухъярусная вот такая вот конструкция. Вот так выглядит второй вариант сборки. Он мне больше нравится в качестве стендового, потому что все на виду и все в легком доступе. Что ж, давайте запустим демку. Первая демка работает следующим образом. Она выглядит примитивно. Здесь на дисплей просто выводятся цветные линии, выводится значение счетчика, которое инкрементируется каждые 20 миллисекунд. И POS — это текущее положение энкодера. Вот оно меняется, когда я вращаю энкодер. Здесь я использовал самописный драйвер энкодера, и для контроллера дисплея я использовал драйвер из библиотеки компонентов ESP-IDF. Я посмотрел, как реализован драйвер, он написан хорошо, использует DMA и таким образом максимально эффективно использует пропускную способность SPI. По углам обзора, кстати, ситуация следующая. Изображение не инвертируется, но оно блекнет в какой-то степени, но в целом оно читается под любыми углами. Когда я вывел на дисплей изображение, я обнаружил, что оно смещено на 35 пикселей по горизонтали. Откуда берется это смещение? Дело в том, что у контроллера дисплея 240 выходов на столбцы матрицы, но в данном дисплее используется только 170. И проектировщик дисплея, он решил использовать средние из них, из 240, то есть отступил слева 35 и справа 35. И вот отсюда берется это смещение. В целом в этом проблемы нет, просто при инициализации дисплея нужно это смещение указать. Что касается скорости обновления изображения на дисплее. Поскольку узким местом является интерфейс SPI, все сильно зависит от частоты работы SPI и от эффективности драйвера дисплея. Я провел замеры на 3 разных частотах SPI: 20, 26 и 40 МГц. Это те стандартные значения, которые позволяют выставить ESP32. И получил я такие результаты. При 20 МГц получаем 23 кадра в секунду, при 26 МГц 30 кадров в секунду и при 40 МГц получаем 45 кадров в секунду. Есть у меня еще одна демка, более интересная, но прежде чем ее смотреть, я хочу обратить ваше внимание на дефект на дисплее. В нижней его части такие белые пятна видны. Причем если дисплей приподнять пальцем, то дефект исчезает. Но при этом я приподнимаю матрицу относительно подсветки. То есть, возможно, деформация в подсветке какая-то. Но я не уверен, что это дефект конкретного экземпляра. Может быть, вся серия этих дисплеев подвержена этой проблеме. Поэтому я вот что хочу сделать. У меня есть еще один такой же дисплей. Немного в другое время заказанный у другого продавца. У него немного отличается вот эта плата, но несущественно. В общем, вообще его надо будет заменить, но сейчас, чтобы быстро проверить, я хочу просто запараллелить этот новый дисплей с уже имеющимся и посмотреть, будет ли на его изображении этот дефект или нет. Так, все подключено, подаем питание. Есть картинка на дисплее, и давайте посмотрим, что тут у нас в нижней части. Как бы я ни давил, никакого дефекта я не наблюдаю. Все идеально. В общем, да, это проблема конкретного экземпляра, который у меня запаян в модуле. Ну и давайте замерим энергопотребление дисплея при разной яркости подсветки. При выключенной подсветке получаем 6,8 мА. При 25% яркости подсветки уже 23 мА. При 50% 28,5 мА. При 75% 35,9 мА. И при 100% 39,3 мА потребляет весь дисплей вместе с контроллером дисплея и подсветкой. Ну и давайте посмотрим демку. Эта демка использует графическую библиотеку LVGL для того, чтобы отрисовывать все вот эти визуальные компоненты, все их анимации и реакции на энкодер. Энкодер является одним из основных поддерживаемых библиотекой способов ввода.
Демка будет состоять из нескольких экранов, между которыми я буду переключаться нажатием на вот эту синюю кнопочку внизу со стрелочкой. Также по компонентам экрана я могу перемещаться при помощи энкодера, и выбирая один конкретный коротким нажатием, я могу изменять параметр. Если, конечно, компонент подразумевает изменение какого-то параметра. Вот я меняю яркость подсветки дисплея. На этом же экране есть выбор цвета свечения вот этих светодиодов на плате CPU. Вот, например, красную составляющую, синюю составляющую я добавляю. Светодиоды довольно яркие, кстати. Давайте перейдем к следующему экрану. Здесь у нас кнопки. Обычная кнопка, кнопка в режиме переключателя, выпадающий список с режимами, два переключателя активных и третий не активен, на него даже не устанавливается фокус. Переходим к следующему экрану. Здесь два вот таких компонента для отображения разных изменяющихся величин. Переходим дальше. Это одна из стандартных демок в LVGL. Она на самом деле интересно реализована в виде линейного графика, у которого отключено отображение линий, и при этом отображение точек сделано крупными точками и с изменением цвета точки в зависимости от положения на графике. Еще два компонента, отображающих изменяющиеся величины. Сверху две величины, которые по сути являются случайными, а снизу две синусоиды с разной частотой. Ну и последний экран демонстрирует отображение состояния дискретных выходов от этого модуля DIO 16. Как видите, все быстро отображается. Интерфейс выглядит очень живо. LVGL поддерживает светлую и темную темы. В прошлый раз я вам показывал демку в темном варианте, сейчас светлый вариант показываю. Тоже выглядит интересно, как видите. Вот так работают компоненты и выглядят. График более интересно, на мой взгляд, выглядит с сеточкой. Сетка более заметна. Ну и это светодиодные индикаторы, отображающие состояние выходов ДО. LVGL не перерисовывает кадр каждый раз целиком, вместо этого он обновляет определенно изменившиеся только блоки. И в настройках LVGL можно включить вот такой отладочный режим с подсветкой цветными прямоугольниками тех областей экрана, которые перерисовываются. В данном случае, как вы можете видеть, как это выглядит, довольно причудливо работает и хорошо, наглядно демонстрирует, как работает алгоритм. Это позволяет достигать более высоких частот обновления кадра, ну, за исключением случаев, когда все равно приходится весь экран обновлять, когда много изменений в кадре, как вот в этом случае. В общем, штука довольно причудливая. Ну и раз уж этот дисплей все равно дефектный, его нужно менять, давайте попробуем его немного разобрать. Может быть, сможем понять, что там было не так с подсветкой или с матрицей, из-за чего вот этот дефект проявился. Давайте отклеим матрицу, а подсветка, возможно, останется на месте. Я не знаю точно, что произойдет, но давайте попробуем. В общем, смотрите, что я здесь увидел. Дефект все еще здесь. Вот они, полосочки видны. Примерно в 3 мм от края видимой части. Я поднял экран. Ну, я немного повредил вот этот белый отражатель подсветочный. И что я здесь увидел? Тут с внутренней стороны что-то типа рассеивателя. Типа акрила какого-то матованного. И вот она, эта полоска, которую мы видим на экране. В общем, видимо, в рассеивателе есть некий дефект, который заставляет свет отражаться в сторону матрицы. Поэтому на матрице мы видим вот эти вот полосочки. Вот они, в принципе, вот они.
Ну, теперь я уже не думаю, что это дефект, который дисплей получил при транспортировке. Похоже, что либо неправильное хранение, либо дефект при производстве. Как на рассеивателе могут быть вот эти вот штучки появиться, не знаю. Ну, в общем, этот дисплей однозначно надо менять, ничего с ним не поделаешь. Давайте хоть изучим, как он устроен. 4 светодиода в подсветке вы уже видите. Так, вот он, этот рассеиватель. Ну и вот на нем что-то видно, кстати, кажется. Прикольно. Смотрите, что происходит без рассеивателя. Свет только внизу, там, где светодиоды. Давайте еще я сейчас прошью прошивку, где нет этих цветных прямоугольников, они мешают немного. Но точно стало сильно лучше. Непонятно, что я такого сделал. Просто протер этот рассеиватель. Какая-то на нем как будто грязь была. Вот эта деталь. Вот эта деталь. И вот эта полоска, судя по всему, и давала, точнее, вот эта следующая. То ли следы клея это, то ли грязь. Я немного протер и стало лучше, как ни странно. Но сейчас идеальное прям изображение. В общем, для меня осталась загадкой, что я конкретно сделал. По сути, я достал рассеиватель и, возможно, протер его рукой. Единственное у меня такое предположение. А так все вернул на место, и дефект пропал. Друзья, на этом на сегодня у меня все. Я благодарю вас за просмотр ролика до конца. Если не смотрели предыдущие серии про Next Module, ссылки на них будут в описании к этому ролику. Ну а я желаю вам удачи и успехов. Пока.